Який является замом полковника Алешкина является охраняемым лицом, его охраняет специальное подразделение милиции «Грифон». Поступила оперативная информация о наличии в толпе митингующих огнестрельного оружия. Принял решение о безотлагательной эвакуации охраняемого лица. Сценировка с, с точки зрения, ну, с целью затянуть как можно дольше дело. Какие основания послужили для этого, кто до указания, приказ, кто принял решение, об этом будет выясняться. Это является существенным, чтобы дать оценку тому, обоснованы были данные действия или нет, имелись ли основания для того, чтобы чтобы мы данный процесс отложили.